Интересная штука подошла. Мы пошли в веру в цифровых технологий. И вот Наташа как бы тоже хочет туда попасть, но у нее тысячу вопросов. Где этому научиться? Как это снимать? Как это загружать? Как это открывать, Да, Наташа? Да, у меня миллион вопросов. Миллион. Как это все между собой связано? Как это правильно связать? Как сделать так, чтобы, извините мне, это все дошло до того, кому нужно? И в конце концов монетизировать. А как, как я... монетизировать. Не надо тебя монетизировать. Не лезь Миллиона? туда. Зарабатывай только на клиента. Монетизация тебе не нужна. Вот я, я ничего не монетизирую. Монетизируют те люди, которые не, вот, занимаются только блогингом. Если ты, у тебя есть свой бизнес, ты просто должна популяризировать свой бизнес да, и, я хочу и показывать свой бизнес, и тебе должны принять. Я имела видовость популяризировать бизнес, чтобы к моим мастерам в мой салон приходили люди, потому что у меня реально очень хорошие девочки. Вот. Но... Ты даже брать телефон, кстати, напишите вот какая вот, напишите вот свое мнение про Наташу. Вот я поснимаю кучу роликов, мне интересно. Вот, кто знает Наташу, напишите. Кто не знает, напишите первое впечатление. Да, Наташа, тебе будет интересно почитать про себя. Интересно, какое я могу произвести впечатление без макияжа, с инъекциями красоты? Подожди, ты зачем ты сейчас все рассказала? Люди сами все напишут и расскажут. И вот, посмотрите, какие у меня прекрасные синяки. Я могу всем рассказать, что я делала, чтобы быть моложе. Моложе. Ну тебе сколько? 24? 23? 23 с половиной. Извините, что не попал. даже чем ты занимаешься? Ты трихолог, правильно? Я трихолог. Ты занимаешься волосами? Я занимаюсь. Гордиво. Сколько ты волосами, моими волосами занимаешься? Вот твоими волосами. Сколько ты времени занимаешься? Помнишь? Я тебе сейчас скажу, с 11 -го года. Или У с тебя 10. -го? 15 лет я занимаюсь волосами. Именно Она... тогда я... мы с тобой познакомились, когда ты открыл ресторан, в городе южный Да, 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 да но да. ты потом счастливо оттуда вышел два раза а был счастлив, до не забрал долг и продался и поэтому поэтому ребятки, у кого проблемы с волосами кому нужна помощь, кому нужна консультация Наташа занимается волосами, она трихолог я ее помечу в инстаграме можете писать там есть только по Подожди, под... любви. подожди, да, бесплатно. Меня да. 15 лет Нет, не верьте ему. 500 баксов. 500 баксов. А все почему? В год. Не приглашает да. меня в гости в субботу. Вообще. Наташа, Света. субботу Наташа хочет снять субботу. Твой твой семейный день. Все, помещай, Наташа. Света, мне капец, я поняла.